Доброе утро, друзья! Ночь прошла сумбурно. Сегодня 4-й день нашего путешествия. Девчонки, как вы относитесь к храпу? Честно, у меня уже и наушники в ушах, и шум дождя. Ночь тяжеленькая для меня была. Но я думаю, что сегодня будет интенсивный день. У нас сегодня ранний выезд. В 8 часов мы уже стоим на стоянке, ждем автобуса. Поэтому все, что будет интересного, я буду вам сегодня сообщать. Потому что обещает день быть очень-очень насыщенным разными событиями. Поэтому не выспавшиеся, но зато в предвкушении очень много интересного. Поэтому до встречи. Сейчас покажу вам гору, возле которой мы живем. Сегодня, видите, она не в тумане, сегодня даже видно вершины. Поэтому доброго утра, хорошего дня.